Я сюда захожу, а тут, пожалуйста. Я говорю, ты что делаешь? Я только послаживала, все, убрала еще стирку, даже принесла, новую сложить надо. Она эти платья все поразвешивала. Говорит, я хочу сейчас все одевать их, эти платья. Я говорю, ты что, с ума сошла? Сейчас же холодно еще, ты болеешь. Да, Софиш? Ты для чего их повесила, скажи? Чтобы было красиво. Что, сейчас одевать хочешь, да? Нет. Просто когда я на свалку пойду, Франция, Америка, Германия, это Турция, это Германия, со всего мира. это Турция, это Германия. вот тоже Германия. То это Германия, Это фиолетовая Турция. Турция. Это еще не все, тебя не хватило просто этих, куда повесить. Германия, Турция. Франция. Франция. Это Аиша отправила, Аиша второе. Германия, Турция. Турция. Германия, Франция. Франция, Германия, Турция. Угу. Там еще с Америки есть разные, ну просто места не хватает повесить. Какое место? Мы просто рядом положим. Не стоит, не стоит. Ты же на улицу сейчас идешь. Нет. Нет, потом мы покажем людичкам, потом, в следующий раз. Вот так ложишь, и все. Ляг, ухожу. Сюда смотри, тебя же бабушка ждет, ты же на улицу как пойдешь? Да. Ты хоть сказала людичке всем привет? Людочки, всем привет. А это розовое мы оденем на 8 марта в садик, ладно? Да, 8 марта. Потому что только белое, вот такие с крыльей. И там еще свечки вот так тишат. Вот сюда подойди ко мне И поближе, вот подойди. так. Поближе подойди, вот стой тут. Смотри. Вот девочки вещи все с Василька вот эти вот штуки. Людички, смотрите. Смотри, какие Вот хорошие. так ходят, а свечки вот здесь. И тогда вот так. И причем сидишься. Платья мои И стоят, нужно уже потом- сделать заказы людям собирать, а я не могу. Мне Анжела только что растерла. Идешь на улицу? Да. Давай тогда иди туда, сейчас я принесу куртку. Да, идет на улицу. Ляг, ты на улице, да? Хорошо на улице? Смотрите на лед. Мы так лед. Это не лед, это как сосульки, да? Сосульки, да. Не холодно тебе? Нет. Просто хотела. Вот так носик закрывай, вот так. А я даже этого. Сможешь дышать. Да. Это не лед. Это сосульки, да? Тут ручками только не бери, София, не бери, холодные, не бери. Ты шкаф перчатки не дала одеть, говорит, я не буду снег трогать руками, а теперь трогает. Ушки поправь, Ляг. Софи, уши, шапку подтянь. Девочки, всем доброго времени суток. Как и обещала, что покажу вам, как я делаю рецепт из черной редьки. Ну, для начала я ее вот так чисто помою под проточной водой. И прям тряпочкой хорошо. Я этой тряпочкой овощи мою. Это все у меня в ванной сушится. Вот. Чисто вымываю. Там что-то горячеватая вода. Чисто вымываю. Все. Пускай немножко стекает. Так, сейчас. Дальше все буду вам
рассказывать. Хотя это не очень тяжело. Хотя это не так тяжело. Но, девочки, для себя тоже. Я ж тоже не это, как сказать, не пытаюсь показаться стоумовой, да, там, например. И что типа я все знаю, все я умею, всегда могла, все это. Нет, я тоже. Просто я читаю отзывы, да, я смотрю, что люди пишут, которые люди уже проходили это все, которые занимались всем этим. Вот, то я ее чисто помыла. Вы это видели. Сейчас чуть камеру сюда, чтобы вам было лучше видно. Значит, здесь вот этот вот хвостик убираем вот так вот. Вот, до основания. Все, это мы убрали. А здесь вот это, где ботва, вот это убирается как шляпка прям, да, режется. Вот это вот. Бисмиллахи рахмани рахим. Она вот здесь режет. Первый раз делаю. Первый раз. Вот шляпку я убрала. Первый раз делаю. А теперь вот это вот вырезается. Убирается отсюда. Чтобы сюда покласть мед. Вот. И она, мед будет оставить где-то часа на 4. И мед должен протекать вниз, настояться, пройти, пропитаться через это все. И вот отсюда даже капает, вот отсюда будет капать то, что уже, ну, вместе перемешалось с медом, да. Я для себя, как сказать, ну, тоже как бы чуть ли не открытие сделала. Оказывается, и от температуры, и от насморка, и от кашля. Я всегда за то, чтобы лечиться... чтобы, как сказать... Сейчас, секунда. Так, девочки, сейчас. Смотрим. Я тоже много чего не знала. Но видите, вот бабушки наши знали много рецептов. Что мама отца, что мама матери моей. Рассказывали. Мы же тогда молодыми были, как-то это все не ухватывали. А вот сейчас я в таком возрасте нахожусь, да? Мне бы это интересно было послушать. Очень даже. Очень даже. Вот это вот я не выкидываю. Это я сейчас на терочку натру и покушаем. Да, правильно? Почему нет? Все, что было внутри. А по процессу, да, вот, сейчас я залью это медом, это пространство, и она постоит. И потом весь сок, что будет образовываться уже вперемешку, да, со всем этим, мы уже будем давать Софишке. Я говорю, я удивилась то, что, девочки, Софиш дохлыл, я удивилась тому, что и от температуры, не, я понимаю, от кашля там, да, от насморка, даже от температуры. Представьте, какое она имеет свойство. Вот ты мне сейчас будешь мешать, да, я так поняла? Это Вот. что? Это редька, кушай. Бисмилlah, солка. Угу. Это как редиска. Надо в сольку макать, соль чуть-чуть сюда. И кушать. Сюда. Чуть-чуть так пальчиком бери вот так. Раз. И кушай. Это редиска. Это очень полезно. Хорошо? Так. Это значит мы убираем. Мама. Нужно еще придумать, на что мы будем с тобой ставить. О, она и так, да, сможет стоять. Нужно, чтобы она вот так стояла. И туда это все. Оно, знаете, что потом происходит еще? Это самое. Мне кажется, я чуть тоньше обрезала. Она была потолще, да? Ну ладно. Она со временем, друзья, она... Так, беру мед. Это то, что супруга друг приносил. Мед домашний. Она... Это не трогай, Софиш. Вот это кушай. В пиалочке, что внутри было. Это кушай.
Что я хочу сказать, девочки? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вайдел. Что я хочу сказать? Что, толстые? Кушай. Что я хочу сказать, что каждый раз же отсюда будет вытекать сок, да? И она будет становиться все меньше. Прям такая станет сморщиться 1, 2, 3 дня. Вот мы будем этим пользоваться, кушать. То потом при конце становится так, что сама редька худее, чем крышка. Уже крышкой накрываешь, потому что она сейчас прямо вот по размерам становится, да? А потом она настолько сужится, представьте, с нее же это будет все выходить вместе с медом, и она станет уже такой, как бы, ну, вот как вялая, как вот она, как сморщилась, да, ну, вот так вот. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сюда кладем. Ой, все домашнее. И получится сок. Получится сок. И этот сок пить. И не будет Софишка болеть. И мама, и бабушка, и папа, Анжела. Все будут пить. И никто не будет болеть. Ой, это что, не то не покупали? Не то. Или людишки Вот. тоже? Все, этого едят? достаточно. Угу. Этого достаточно. Мы ставим. Стоп. Я сама. Мне не мешать. Я сама. Мне только не мешать. Я об одном тебя прошу. Угу. Ты была на улице. Угу. Даже, знаешь что, мы с тобой чуть-чуточку переборщили с медом. Это я вижу, мы чуть возьмем. Мы же должны понимать, что и сок там должен выделяться, правильно? Правильно. А мы с тобой этого не забыли. Да? Тогда сок будет разливаться. Возьми медик, скушай это, чтобы не капало. Все. Накрывай. Крышечкой. Вот так мы накрыли, что ждем 5 Все, не выливается ничего. Пусть стоит у нас 4, чуть больше часов. Мы будем за этим лишь наблюдать. Да, вот такой он стал толстый, уже сейчас станет то такой. Какой станет? Вот там была такая большая палочка, и мы уже ее сняли. И тогда она решила поставить. А ты только с улицы пришла. У нас бабушка играла на улице. И сразу... А ты ручки помыла? Ой, какая. Бабушка пришла в обед кушать за стол. Она не дала ей кушать. Говорит, ты еще не помыла руки. Да? Правильно. Правильно. Заставила бабушку встать и помыть руки. А сама села и руки не помыла. Потому что... Вытирай полотенчиком ручки. Один. А вот висят же полотенчики. Вот. Угу. Давай я сольку уберу, а то ты можешь нечаянно ее рассыпать. Вот так я поднялась, Угу. на стул остановилась. Угу. Людички, смотрите, вот так делайте, вот так вытек, и сразу становится другую. Угу. Хорошо. Я же говорю, что вот так можно посовывать, и другая лука туда, а другая лука туда. А ты на фартушек ножками стала? Подними фартушек. Его нужно туда повесить на вешалку. Там в кухне вешалка есть. Анжела ж одевает его, когда готовит. Нет, туда не надо. Почему? Вот там около печки вешалочка, где фартухи висят. Туда повесь, пожалуйста. Знаешь, около печки такие вешалки, там фартушки висят. Пойди, пожалуйста. Угу. Дякую, кладер його. Вообще дякую. Ну, в общем, девочки, ну вот так вот. И она вот будет стоять. Все, настаивается. Пусть у нас это стоит. Я чистенько вымыла ее. И все. Теперь пусть это все стоит. Да, я прибежала. Класс. Все, мы вот сюда ставим на тарелочку. Да, ждем И 5 минут. это на стол поставим, мы потом покушаем это. Ага. Да, это на стол став. Ложечку в раковину. А это крышка. Какой мед вкусный. Веденский, горный. Ой, дался. Такие друзья у супруга хорошие. Так, вот эту посуду, вот эту белую,
Она у меня новая, но ее у меня много. Я не пользовалась. Она новая совершенно, нигде не побитая. И продаю я сейчас, и в наличии есть. Ну, как бы у меня она уже много лет, хотя она вся сохранилась, не побитая. Здесь вот под первой тарелочки, а здесь под второе. Это вот под второе с гарниром. У меня и продажи есть такие, там 40 предметов, с ними кружечки, пиалки еще есть. У меня таких 2 набора. Я подарю тетке, мы вот поедем в гости, родной моей тете по отцу. Она у нас одна осталась. Я хочу ей подарить. Вот такие у нас и кружки. Они как новые. Когда-никогда на праздник пользовались. Не одним мы пользовались. А вот этим, это Анжела достала, убирать будет. Угу. Этим вообще не пользовались. Когда-никогда на праздник. То есть они, ну, они почти как новые совершенно. Вот тетка у меня в Ростовской области живет. Я ей хочу подарить. Просто не потому, что мне она не надо. У меня, друзья, места нету. Она красивая посуда. Чистенькая, но я знаю, что она будет рада. Вагасалц! Я ласих вагасал. Я албагасуек. Вольешь. Не валяешь. Ты свой показ мод закончила? Пойдем. Куда? Друзья, у меня к вам еще просьба такая. Смотрите, как-то нас не было, мы были заняты своими делами. У нас обезьянка сама занималась, красилась. И вот такие, всегда у меня была здесь клеенка постелена. Не знаю, будет, отойди, будет сейчас видно, нет. Но вот от губнушек вот такие пятна остались. Они тут, по-моему, с Гаякой или с Сюсей творили, что хотели. И вот тряпкой как не вытираю, и мыльная, и все равно... Это самое, у меня она не оттирается, а чем-то таким, белизной или чем-то, я как бы боюсь. Может, кто, да? Что? Ага. Кто сделал? Лукаешь, стоишь. Не я. А кто? Ты сделала. Нет. Людички думают, ты хорошая, а ты, оказывается, балованная. Я не балованная. Мне с садика сказала, что я хорош в садике. Да? А зачем же вы тогда вымазали? Смотри, все теперь такой беленький, красивый. Сколько уже лет стоит? Нет. Нужно было Софии к этому притронуться, и все. Кто это будет убирать теперь, а? Это не... Как отмоем мы вот это, как? Ну, ты же сказала, если я правду скажу, ты меня ругать не будешь. А ты сказала правду? Да. Какую ты сказала правду? А ты же улыбайся. Я не шайтанка, Я не говорила, что ты шайтанка. Я говорила, что ты балуешься иногда. не балуюсь. Мне в садике сказали, что я хорошая. Да как кто это тогда сделал? Это кто сейчас? Смотри, пятна. Подскажите, пожалуйста, друзья, чем это можно отмыть? Вот эти пятна. Ну так жалко, я просто боюсь мебель испортить. Я не знаю, чем можно его оттереть. Два, три, четыре. Угу. 4. 1, 2, 50. Девочки, я пока... Мне там многие писали, Киса, ты чем пользуешься, что пьешь, там какие-то уколы. Но знаете, мне пока что, как бы, как это сказать, от мазей, вроде бы от мазей становится легче. Вроде бы. А там, как оно будет дальше, я не знаю. Пока мне кажется, что мне прям от мазей становится легче. Я сейчас... Анжела, Цуньёк банк, большой банк, хайата смажу, на диване там стоит. Это вчера она мне размазывала, Анжела. Вот. А еще я вам покажу вот это, что, чем я размазываю. Намазывает мне спину Анжела. Это мне с Германии, что подписчица разные мази высылала. Вот таким. Главное, вот это не печет. Прям хорошо и действие дает, и не печет. Это с Бельгии. Тоже подписчица моя. Она тоже... Да, девчонки вообще для меня как сестры. Родными стали настолько, что не сказать, что просто подписчики, а как родня. Вот это хорошо помогло, что я начала прям вставать. Вот эта мазь тоже. Это с Германии. Они, главное, вот, как сказать, не пекут. Вот это вот одно, а здесь написано гель.
Если меня сейчас смотрит моя подписчица, которая мне это отправила, можешь сказать разницу между ними какая? Ну, вот это очень помогло. Сейчас покажу. Вот оно такое внутри. У него тоже запах, вот как у Мом. Вот это тоже примерно как Мом Синепа. Это с Бельгии мне привозили. А вот это вот аромат очень хороший, и она не печет. Понимаете, от нее эффект идет, я уже встаю сама, сажусь. А то я так, сначала с кровати на колени, а потом ползком за ручки держась. У меня вообще 2 дня были такие тяжелые, девочки, что я просто реально говорю вам. Людочки, я хотела вам показать Анджелины такие Маски, да? да, маски. Смотрите. Серый, белый, оранжевый, Желтый. желтый, Да. белый. Ой, мать и то не знает. Ты ж вот так ложи, где написано. Нужно вот так. Вот так. Красиво. Давай Смотри. мы почитаем. Подожди, собордел. Вот так. Это, по-моему, гель для волос. Да, Какао. Вот это поняла, что какао. Это используем для волос. Людочки, подождите, у меня есть еще сюрприз. Какой Хотите сюрприз? стоять? Еще будет на мамные помазки. Не по маске, а маски. Маски. Ой, ну я чувствую, это надолго. Ненадолго. Давай только быстрее, Софиш. Я хотела пойти полежать. У меня до такой степени спина схватила. Вот уже сколько постояла, пока посуду всю расставила. И что там записала рецепт. И уже не могу. Хая сихлял духцевешун. Шико дюрен. Вот сума цевеш. Ялсих. Я иду. Угу. Смотрите, людочки, вот я принесла. Угу. Смотрите, людечки. Ты ж вот так красиво ложи. Маски для лица. Это у нас мы с Анжеликой пользуемся. Одинаковые так друг на друга можно положить. Угу. Дальше. А это? Это так. Так, а это по друг друга. Нет, это разные. Ложи рядом. И бузовый есть. Ой, еще один есть по другу. Ажал. У мацахущу я нашла сразу одинаковые. Я перешла одинаковые. Арбузная, да? Вот, а хочете я еще? Нет, больше не надо. Ну, София, ну, Людечка, мы же, когда обзор делали, показывали. Зачем люди же скажут, что вы по 100 раз одно и то же показываете? Они, наверное, не посмотрели, но на 2 посмотрели. Они же коляску не видели, а сейчас нужно полностью показать. А это пока берем. Это то... Остав, еще одита, мне Сурин езарюш, одита, Маш одит, а это аккуратно можешь на свое место А вот посложить. сюда, когда мы будем, у нас день рождения сегодня у кого будет? Следующий день рождения будет у Гаяки начало, 3 марта, если я не ошибаюсь. А потом у мамы, у Кисы, 21. А у меня? Мы ж по очереди, смотри, давай мы расскажем. У Гаяки у Марты 3 марта, у мамы 21 марта, у папы 30 апреля, у Софишки 5. А? 8 марта. Софишки 13 мая, Мая. у Анжелы 28 июня, вот, у Висхана, нет, у бабушки, у этой бабушки, у свекрови 1 июля, у Наташи 7 июля, у Хадижи, у Висхана 16 июля. А у бабушки Тани 8 июня. Бабушку Таню что, забыли? У Сюськи, как у Висхана, 16 июля. У Сюськи, у Висхана в один день рождения. Вроде бы всех рассказала. А почему сейчас Гаякина? Ну, первая по очереди ж. Утром у Гаякина будет, когда утром будет. А твое день рождения будет, когда уже тепло на улице, хорошо будет, в мае. Когда у нас было тепло, ну так же было тепло, нормально. Я хотела вот так тепло.
Угу. Тогда давай, где мой подарок? Как? Мы же тебе дарили подарки. И что надо мне положить? Ну еще ж нету дня рождения, нужно дожить до этого. А почему у Гаяки большую фуру подарили? А мне ничего, только платье и все, и туфельки, и все. А корону-то не подарили? Дэл, да, дарили и корону. А как же рукавички? У них такие были, у моей сестры были вот такие рукавички. Ну, подарим, купим и такие, без проблем. Ты же хорошая девочка, ты послушная, не балуешься. Ну так, чуть-чуть. Поэтому мы будем тебя радовать, потому что ты хорошая девочка. Давай почитаем сколько. 2, 3, 4, 8, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 10. 10, 20, 4, 1, 2, 3. Угу. А вот 5, вот 5. Ну все, ладно, давай пойду я немножко полежу. Я так устала, мама спинка болит. Юрийский, всем пока. Ставьте лайки, пишите. Ставьте лайки, подпишитесь на комментарии. Киса Чечня. На канал Киса Чечня. Много лайки, маленькие лайки. Сиська вот так показывает. Сюська? Ты ж назвала Сюську, ты ж там эту кличку дала. Гаяка, Сюська. Гака у нас по-чеченски это ребенок, Ляля, Гака. Но она говорит Гаяка. Она маленькая была еще, назвала, хотела как Ляля, ребенок, Гака, Гаяка назвала. А Сюся ласкала, Муся, Сюся, Пусюся, Муся, Сюся. И так Сюся у нее осталась. Я, когда у меня будет большая коляска, у меня большая, когда я буду большая, я сиську буду качать. Да что ж большого качать коляски, ты что? Нет, сиська же маленький, да, не умеет разговаривать. Ой, это ты столмовая. А я такая большая буду его спать улаживать. А куда же, на диване или на коляске? Большом у нас есть коляска? Ой, конечно, чьи-то. Ма, девочки, скажите мне, какую? Коляску или диван? Али маленькую кроватку? Али маленькую коляску? Гладиоса Кортлас Белла. Голова разболелась. А я хочу посидеть. На тебя надо 3 сердца иметь. Я лучше присяду на пол. Лучше не надо. Я лучше... Все, давай, всем пока, всем пока. Мама, что тут показать? Еще завтра покажем, да? В наличии сервис 39 предметов, 6 персон. В набор входит 6 подтарельников, 6 тарелок на второе, 6 суповых тарелок, 6 маленьких пиал, 6 блюдца, 6 кружек, 1 салатница, 1 большое овальное блюдо, 1 маленькое овальное блюдо. Так, девочки, кто-то говорил, что вы не знаю, кис как будет черная смотреться. Ну, просто это уже начался 56 размер. Да, оно на меня большеватое. Но черное платье тоже очень красиво смотрится. Очень красиво. Почему нет? Бордовое, хоть черное, хоть болотного цвета. Они все смотрятся очень хорошо. Вот с черной шапочкой. Это вот уже начался 56 размер, девочки. Почему плохо? Почему именно нет? И черная нарядная, очень даже красивая. Кстати, к ним есть такие вот велюровые безрукавки. Но безрукавка в данный момент вот это 54 размер. Вот. Смотрите, это мой размер. А как вместе красиво смотрится, да? Когда свой размер,
Вещь по-другому на тебе смотрится. Вот. Вот, пожалуйста. Гляньте, какая красота. Как сразу стройно стало смотреться, да? Смотрите. Вот. Бог что захочет на свадьбу купить себе, чтобы примерно знать, как это будет. В танцы смотреться. Вот, блестит, переливается. Почему? Велюр черный. Кто сказал, что это траурный? Нет, не траурный, очень даже красиво. Смотри, на туфельках и в сапожки, если одеть, то очень-очень красиво. Мне, например, очень нравится. Стильно смотрится, красиво, богато. Очень хорошую роль играют вот эти фонарики. И внизу прямо вот так вот все комбинируется и смотрится очень красиво, правда? Мне очень нравится. Вот. Это 56-й платье. Вот. А 54-й безрукавка. Вот. Дальше. Ну, эти платья мерять не буду, я вам показывала. Просто это идут 56-е размеры. Вот 56, я вам показывала. Вы видели. Вот такое фиолетовое 56. С бусинками. Тут такое висит тоже 56 размер. Дальше вот эти платья. Их очень много. Вот 56. Как вот на мне было. 56. Это как бы с оранжевыми. Это вот голубые квадратики с голубыми. Серо с голубыми. Тоже 56. Вот. Пожалуйста, кашемир. Очень и очень хорошее качество. Очень. Вот. Вот. Потом чуть-чуть совсем другой цвет. То было с голубым и с оранжевым, темно-красным. А это просто вот и само платье, и квадратики серого цвета. Вот. 56 размер же, да? Да. 56. Я мерила, вы на мне видели. Это идет размер. И смотрится очень-очень красиво. Такое мягенькое, прям такое качество. Очень хорошее у меня, девочки. Возьмете и не пожалеете никогда. Я вам обещаю. Дальше 56-е. Ну, это черная. Да, вот с такими бусинками, что тут висит. 56 размер. Не будем открывать. А это уже другой цвет. Это коричневый цвет. Вы видите? Коричневый такой вот Валентина. Это вот не черный цвет. Это как бордово-коричневый идет. Видите, да? 56 размер. Вот он. Вот такой у него цвет. Я уже стараюсь вам как можно понятливее, чтобы вы это увидели все со стороны, как это смотрится. Вот это 56 размер. Вот. Дальше 56. Вот такое платье. Все мечтала показать, но в 54-м не было. Ну, небольшая разница, одену. Девочки, вот такая вот расцветка. Видите, это платье стоит 800 рублей. Тоже очень-очень красивая расцветка. Как нарядно в нем смотрится. Вообще вид, да. Почему бы не одеть на второй день праздника его. Или когда сидели нарядные, потом переодеться. Мы со стола убираем, да. И хочется уже все снять, что-то одеть посвободнее, правда? Вот куда мы не пойдем, там на елку, либо там на мероприятие. Уже хочется потом переодеться, владеться что-то посвободнее, пожалуйста. И не сказать, что длинное, ну, вот. Не до пола. Вот нормально. Вот. Самое то, что я люблю. Я люблю такие платья. Вот, что тут скажешь. Девочки, еще к вам обращусь. Платье Анжелика купила себе день и ночь. Нарядное, смотрится супер, но короткое. И здесь вот пуговицы, белый воротник, черная пуговица. Смотрится очень элегантно. На каблучке, капроновые колготочки. Просто супер. Но это вот 44-46 размер. Вот, красивое очень платье. День и ночь называется. Она его купила себе на мероприятие
в школу, но так я чуть-чуть оно оказалось короче, чем она ожидала. Вот, и поэтому я его продаю, девочки. Обращайтесь вот на праздники, кому надо, да, одеть на праздник, и так, на день рождения. Вообще, ну, такое элегантное, красивое платье, мне прям жалко. Анжела тоже заказала, выписывала его по интернету. Вот ей прислали, так же, как и я вам присылаю. Ну, естественно, мы никаких претензий не имели. Нам не подошло, мы там не говорим, ой, вы нам говорили то, нам не подошло. Нет, мы просто сейчас его решили продать. Она его ни разу не одевала. В общем, вот такая вот красота. Вот. Так, ну это тоже 56, да, по-моему? Да, 56. Дальше вот такое платье, девочки, у меня тоже. Напомните, мама в больнице лежала. Я тогда себе тоже оставляла. Но я только 54, это вот 56. Здесь тоже четверть рукав. Четверть. И вот такое вот нарядненькое, красивое платье. Очень хорошо смотрится, прям, знаете, освежает. Красиво смотрится, когда одеваешь. Прям такое хорошенькое платьечко. Вот, 56 размер. 800 рублей. Так, это вот такое 56, но с карманами. Дальше, девочки, как вот типа на мне, только вот чуть-чуть другой цвет и немножко другой рисунок. Но тоже очень хороший цвет. Мне нравится. Вот такая вот расцветка. Вот. Это 56 размер. Вот такая вот расцветочка идет. А здесь вот такая. Цветочками. А здесь вот нагладить. Кстати, с этой шапкой это платье тоже подойдет. Видите? Вот. 800 рублей. Дальше Гуччи фиолетовый. 56 на 58 пойдет свободно. Вот. 58 это даже. Это 58. Это в другом ящике. Это вот 58. Но на 60 пойдет свободно. 58, 60. Даже слушать не хочу. Они большемерки. Смотрите, какие. Огромные. Это вот на мою свекровь подойдет свободно. 58, 60 Гуччи. Фиолетовый цвет. Вот такой. И нарядная, нагладить, и на платье, и на Новый год можно одеть. Почему нет? Смотрите, как красиво смотрится. Это 58, нужно сюда его убрать, в ящик положить от размера. Видимо, перепутали. Так, это 58. Ну, как я сейчас и показывала, только Гуччи в сером цвете. Тоже красивый светлый цвет, кстати, тоже подойдет с этой шапочкой. Смотрите, вот такой вот цвет. 58 на 60 свободно. Девочки. Такое платье я показывала сейчас. Это ж 56, да? Да. Вот. Я вам сейчас показывала это платье. Вот оно. 56 размер. Очень хорошие, девочки, скидки. Вообще супер. Дальше 56. Вот как на мне было платье. Я себе оставляла. Я уже почти 2 года в нем хожу. Вот такое синенькое. 56 размер. 800 рублей. Вот. Запасайтесь на лето. А и сейчас носить. Вот. Также вот такая расцветка. Тоже штапель. 56 размер, да. Вот как на мне материя. Только вот такая вот расцветка. Тоже очень красиво смотрится, девочки. Богатая. Прям такая расцветка, знаете. Ну, очень хорошо будет смотреться. Когда одеваешь платье, совсем другой вид будет. Когда его нагладишь. Это тоже было помято, но я аж толстая, но на мне разровнялась без утюга. Вот такое вот красивое платье. 56 размер. Дальше фиалки. Фиалки прям покажу вам, одену. Хочу фиалки. Ни разу его даже не мерила ни разу. Девочки, вот оно фиалки. Меняю тут перед вами наряды, как я хочу, да? Ну а что, гарна дівчині, гарные обновки. Вот и такой подойдет платок к ним. Что, як дівка гарна, почему бы и нет? Правильно? От скромности не умру, да? Вот такой фиалка. Красивая. Оно потемнее, чем на камере выглядит. Вот шапочки подходит.
Просто свет падает и как-то вот... А хотя оно прям насыщенное такое, фиолетовое, и такие фиалки красивые прям, но все равно камера не передает того, что есть здесь. Его нагладить, и это будет супер. Вот такие красивые фиалочки. И шапочка подходит, да? Я опять-таки повторяю, не обязательно, не прям, мы не, наши прабабушки, прапрабабушки тоже не ходили все в цвет-цвет. Так что, а то прям некоторые, ой, этот цвет не сопрет, да прям таки. Пожалуйста, 56 размер, но это большевато, да, я же 54 ношу. Вот, но смотрится оно симпатичное платье. В принципе, оно само по себе очень симпатичное. Да, идем дальше. Так, девочки, ну это Гуччи, я уже не буду каждый раз доставать, но вы поняли, о чем не Гуччи, а ТикТок. Это 56 размер, 56, да. Они идут размер в размер. Там не надо их ничего химичить, в 100-й раз говорю. Это идет размер, 56 размер, они стоят 700 рублей. Так, дальше. Вот такой есть наряд. Это намазник, девочки. Но смотрится он очень красиво. Вот в клетку, такой нежно-зеленый цвет. Вот такие вот рукавчики. Пахнет как какими-то духами пахнет. Вот такие вот рукавчики. Они очень хорошо смотрятся. На руку, когда одеваешь, очень так стильно, красиво. Когда кольца на руке еще. Красиво так. Восточные сказки. А зачем ты мне строишь глазки? И платок с ними под цвет. Тоже вот так вот одеваешь. Жадди. Как-то по-другому он одевается. Ну, без шапочки это будет лучше смотреться. Как шапочка. По-разному можно одеть, подвернуть. Красиво его сделать. В принципе, это как для молитвы создано, да. Платок такой вот. Это все вместе стоит 1600. У него размера нет. Но это ориентировочно 56-58 размер. Намазник. И они большемерки идут. Очень и очень красиво смотрится. Шикарная расцветка. Просто шикарная. Дальше. Гуччи бордовая 58. Но 58-60. Они ужасно огромные. Посмотрите. Они ужасно огромные. Это хоть размер 58, но 60-62 оно пойдет. Со вставкой для крупных женщин, для высоких. Это будет в самый раз, девочки. Это будет в самый раз. Дальше. 56 тигровая. У меня их столько забрали, этих платьев. Тоже стильно и красиво смотрится. Но 56-58 даже пойдет, девочки. 56-58. И вы будете такая тигрица прям. Супер тигрица. Такая вот расцветка. Вот. Очень-очень красиво смотрится. Так, девочки, 56 размер. Вот, пожалуйста. 56. На мне он, конечно, посвободнее здесь. Я только его открыла с целлофана. Нагладится он когда. Вот такой вот он. Фиолетово-розовый. Такая в горошек. Очень красиво. И шапочка с ним тоже идет. Вы видите, шапочка тоже подходит. Вот такая вот красота. 800 рублей это платье стоит. 400 шапочка. Но смотрится, вы видите, очень и очень красиво. Мне нравится. Очень красиво. А тут же, пожалуйста, одевай безрукавку в свой размер. Велюровую. Почему бы и нет? Вы что думаете, так будет плохо смотреться? Ага. Здрасте, киса знает в этом толк. Вот. Нагладить. Вот, пожалуйста. Сочетание платок с платьем и с черным цветом, в принципе, это вот. Пожалуйста. Кто говорит, что некрасиво? Очень даже красиво и стильно. Женщина похожа на женщину.
а не на дьявола какого-то. Свои все прелести, красоты в доме для мужа. А все остальное это грех. Вот. Вот красиво. И смотрится просто супер. Так. Такое я уже показывала. Это тоже 56 размер. Это я вам показывала. Там, для кого разницы нет, вот фиалками тоже пока. Фиалками, да? Вот смотрите. Это я меряла, это прям хорошо насыщенный фиолетовый цвет. Вот он. Вот насыщенный фиолетовый и фиалки, да, вот. То вот это посветлее идет. Расцветка посветлее. Но есть такие женщины, которые говорят: Кис, ты нам 56-й на свой вкус, у тебя хороший цвет. Это такая же расцветка, но посветлее. Это тоже фиалка, они одинаковые. Просто рисунок все одинаковый, просто расцветки вот такие вот. У этой вот такая расцветка, а у этой вот такая расцветка. А они и то, если нагладить, очень-очень красиво будут смотреться. Это прям светлая, прям такая приятненькая. Смотрите, как красиво смотрится фиалочка. Вы просто говорите: Кис, подбери мне 56 размер, мне 3-4 платья на свой вкус. Я вам подберу без проблем. Это тоже 56, фиолетовая. Я такие мерила, открывать каждое не буду. Вы знаете, о чем я. Также и зеленая, она, видите? Оно и в зеленых, и в фиолетовых цветах. Это, как я говорю, связано в моих мыслях, как вот с Белоруссией, что-то такие ромбики, да, вот Украина, Белоруссия. Очень хорошее платье, 800 рублей. И носить будете их 100 лет. Я знаю. Так, такое платье у меня свекрови есть моей. Вот такое вот синее. Пожалуйста, красивое платье. 52 размера. Что оно здесь делает? Оно вот 52. Оно и богатое, это дубайка летняя. Но оно идет 54-56, девочки. Хотя написано, вот эти, я же вам говорила, они больше мерят. Вот. Оно 52, а оно на 54-56 идет, это я точно знаю. Смотрите, как оно красиво смотрится. Богатейшие летние дубайки. Они очень нагладить, это очень-очень такое. А еще можно шапочку подобрать и платок. И вот такой восточный рисунок красивый. Это очень. Оно одно, девочки, 52 размер, но это 54-56, я говорю, подойдет. Дальше Гуччи черная 56, но 58. 58-60. Большие мерки. Дальше вот такое. Вот. Пока сейчас цены, девочки, таких цен не будет. Тоже болотный цвет такой. Вот. Болотный и мелкий-мелкий цветочек. Это все нагладить, девочки, для дома. Такие хорошие платьишко. Не пожалейте. Берите прям по 3, по 4. Что такое 800 рублей? Вот. 3 платья, 2400. 3 платья. Вам носить, все лето носить платье. И в доме сейчас можно носить. Носить, не переносить. Их погладить, они такие хорошие платьюшки. Так что, ну уже все лето ношу и всю зиму ношу. В ту зиму и эту лето носила. Вот. Так, ну это показывала. Вот эти я вам показывала. 56 размеры. Красивая расцветка. Говорите, кто кому надо, Кис. 56. Найди нам без разницы. Вот 56. Гуччи фиолетовый цвет. Вот 56. 56 же, да? Бывает путаем. 56 Гуччи светлые тона. 56 фиолетового, но это 58 идет, девочки, это просторные они большемерки, понимаете? Так, вот эти тоже показывала вам. Вот, зеленая, фиолетовая, 56-е они, но они и на 58 тоже можно. Красивая платьечко. Так, это вот 56 еще тигровая. Вот такое, на 58 тоже можно его. Вот такое тигровое красивое. И Гуччи 56, 58 бордовое. К праздникам, девочки, берите. На лето, к праздникам.
Также вот этот стрейч 56, ну и на 58 тоже можно. Но тянется. Я мерила, я это все вам показывала. Все, 56 заканчиваются, идем к 58.